Инспекционные поездки для проверки хода дорожно-ремонтных работ продолжаются. На этот раз по поручению губернатора Игоря Рудени министр транспорта Тверской области Игорь Павлов побывал на дороге от федеральной трассы М10 до Конаково. Ее 20-километровый участок ремонтируют по технологии регенерации. Большие объемы работ выполнено. В соответствии с современными технологиями идет укладка, используется метод холодной регенерации. Регенерируется старое асфальтобетонное покрытие, сверху наносится выравнивающий слой и потом верхний слой из ЩМА-15. Эти материалы применяются и технологии на федеральных трассах, широко используются в нашей стране, за рубежом, и мы считаем, что это в соответствии с принятыми по поручению Игоря Михайловича Рудени стандартами ремонта автомобильных дорог. Это новый шаг в технологии, это новый шаг в качестве выполнения работ. Работы ведутся подрядной организацией ООО «Технострой». Она имеет большой опыт применения технологий регенерации на федеральных трассах. На данный момент на объекте занято порядка 200 человек, работающих круглосуточно в 2 смены. Задействовано 3 укладочных комплекса и 44 самосвала. С 18 августа компания ООО «Технострой» Санкт-Петербург выполняет работы по ремонту автомобильной дороги, ведущей на Конаково. Наша компания работает уже в течение более 10 лет. Выполняем мы работы во всех регионах России, начиная от норвежской границы, заканчивая Москвой. В настоящий момент работаем в Пскове, в Новгороде, в Твери, в Калуге, у вас. Рядом с местом проведения работ установлен передвижной асфальтобетонный завод, установки для дробления щебня и производства асфальтогранулобетонной смеси. Здесь старому изношенному дорожному покрытию дается вторая жизнь. Переработанный асфальт укладывается первым, нижним слоем и выполняет амортизирующую функцию. Регенерация – это вот наш асфальт, который был до этого лежал на этой дороге. Он фрезеруется, с помощью нашей фрезы, везется на КМА-установку, которая перемешивает вот этот ФАМ, который везут с дороги, с щебнем в пропорции. Добавляется вяжущее, которое скрепляет все это, весь скелет, и везется на дорогу и укладывается с помощью асфальтоукладчика. Дороги по этой технологии — это трасса М6, точнее М4 Дон, район Ступино, Каширы, потом это у нас Псковская область, район Великих Луг, район трассы М10, тоже отрезки встречаются. На самом деле очень много где встречается регенерация. По контракту все работы на объекте должны быть завершены к 31 октября 2017 года. Более 500 миллионов рублей выделено на приведение в нормативно-техническое состояние дороги Москва-Санкт-Петербург, Конаково-Иваньково, и почти 450 из них на данный участок, а остальные – на ремонт мостов. Регенерационная технология уже зарекомендовала себя во многих городах России, а срок службы основания дорожного полотна составляет 10 лет.